Страна тысячи замков? Так в свое время называли Великое княжество Литовское, которое существовало на территории нынешней Республики Беларусь более 500 лет. Почти со всеми ними связаны интересные факты и события, а также множество захватывающих легенд. В некоторых есть и свои призраки, часто имеющие связь с реальными историческими личностями. Сегодня я расскажу вам о самом известном призраке Несвежского замка Черной Пани. Что же скрывается под вуалью Черной Пани? В большинстве легенд призрак Несвежского замка связывается с именем Барбары Радзивилл, первой красавицы Великого княжества Литовского и Королевства Польского. Она дочь виленского каштеляна и великого гетмана литовского Юрия Радзивилла. Барбара родилась в 1520 году, получила блестящее образование, свободно говорила и писала на белорусском, литовском языках, владела латынью, знала греческий и немецкий. Ее учили рисованию, стихосложению, игре на музыкальных инструментах. Барбара знала математику, географию и теологию. Кроме того, она прекрасно фехтовала и ездила верхом, как амазонка. Барбару рано выдали замуж за Станислава Гаштольда, новогрудского трокского воеводу, сына влиятельного вельможи воеводы Виленского Альберта. Брак их был сугубо династическим, о любви и речи не шло. Вскоре муж умер, и Барбара переехала в Вильно к своему брату Николаю Радзивиллу Рыжему. Едва сняв траур, молодая вдова окунулась в вихрь балов и прочих светских развлечений и встретила не кого-нибудь, а великого князя литовского Сигизмунда Августа, сына польского короля Сигизмунда I Старого. Они стали любовниками. Сигизмунд без памяти влюбился в стройную высокую блондинку со светло-карими глазами. В 1547 году они тайно обвенчались, а в 1548 году Сигизмунд II Август стал польским королем, и, несмотря на яростное сопротивление матери Бонны Сфорцы и возражения Сейма, он настоял на своем и сделал Барбару королевой. Но недолго властвовала новая королева. Через год после коронации, 8 мая 1551 года, Барбара неожиданно умерла в Вавельском замке в Кракове. До этого она болела тяжелой страшной болезнью. Лекари того времени не могли понять, что это за недуг. Все тело молодой женщины покрылось ужасными язвами и гнойными нарывами, которые перед смертью открылись, испуская отвратительный запах. Его не могли выдержать ни врачи, ни слуги. Один лишь преданный супруг находился у ее постели до самого конца. Предполагают, что Барбару отравила свекровь Бонна Сфорца, происходившая из итальянской семьи, обладавшей секретами ядов. Она ревновала к молодой красивой женщине, кроме того, хотела для него другой партии, которая породнила бы его с могущественными домами Европы. Барбару похоронили не в Вавельском кафедральном соборе в Кракове, как всех других польских монархов, а в Вильно, возле церкви святого Станислава. Это была ее воля, высказанная перед смертью. Король верхом на коне сопровождал умершую супругу из Кракова в Вильно, а когда траурная процессия проходила через города и селения, спешивался и медленно шел за гробом. Король не мог забыть жену, свою басень. В его помрачневшем от горя рассудке появилась безумная мысль приказать чародеям вызвать Барбару с того света, чтобы его дух и дух любимой воссоединились навсегда. Сигизмунд приехал в Несвежский замок к братьям Барбары с паном Твардовским, известным во всей Европе спиритуалистом и магом, и его помощником Нишиком, которые взялись вызвать привидение, но строго-настрого запретили королю дотрагиваться до него. Сигизмунда ввели в полутемный зал, уставленный зеркалами. На одном из зеркал чародей выгравировал портрет Барбары во весь рост в белой одежде. Пан Твардовский хотел привязать руки короля к подлокотникам, чтобы он нечаянно не коснулся привидения, но Сигизмунд пообещал, что будет вести себя спокойно. Однако, когда призрак Барбары появился, король не выдержал, кинулся к нему с криком «Басенька моя!» и попытался обнять. Раздался взрыв, зеркало разлетелось вдребезги, по комнате пошел трупный запах. Белые одежды Барбары стали черными, и призрак исчез, растворился в воздухе замка. С тех пор душа Барбары не может найти дорогу в царство мертвых и обречена вечно скитаться в Несвежском замке и его окрестностях.
Все могло быть иначе, если бы король приехал умирать в этот замок, тогда бы его дух навсегда соединился с духом Барбары. Но смерть настигла его совсем в другом месте, а именно в Краковском замке. И теперь считается, что его призрак одинокий и несчастный бродит по Краковскому замку. Вот такая красивая история и печальная в то же время любви.